Всем доброго времени суток. Короче, случилась такая вот проблема. Сломалась тарелка в микроволновке. От старой не подходит крепление, да и по диаметру. Искать новую смысла нет. Проще купить новую микроволновку, но как-то влом. Решил заморочиться, сделать, покажу, значит, вот такую тарелку. Соответственно, переворотные колеса, платформа. Все проверял, работает. Что думаете по этому поводу? Сколько проживет? Проживет ли она вообще? О, волшебный телефон. Ну давай уже, фокусируйся. Ну вот как-то так.